Друзья, у нас продолжение выпуска «Исповедь экс-мэра». Я хочу поблагодарить всех тех, кто поддерживал меня в работе на посту мэра Генического, кто помогал, благоустраивал. Геничане, я вас не предал. И за перемены в городе, и за правду пострадал. Кого, может, обидел, прошу простить. Все делалось только созидая, и на благо вас, и громады. По крайней мере, после этого ко мне никто не подошел, ни один человек, и не сказал в лицо, что вы там делали что-то не так, или какие-то негативные процессы. Значит, я считаю, что мы были на правильном пути. Я ни о чем не жалею. По-другому мы бы ничего не сделали, не поменяли, если бы работали там другими методами. Я считаю, что у нас миссия выполнена. Геничес зажил новой жизнью. Город осветился больше, чем Херсон, я считаю. Мы подняли планку для следующих руководителей. Если раньше считали, что денег нету, криза в державе, как есть, так и есть. После того, как я сколько сделал, приходили уже к следующему мэру и задавали вопросы, что, уважаемый, Пинаев нам осветил улицу, а почему эта улица не освещена, мы тоже хотим. Там Пинаев сделал то, почему вы не делаете. И пришлось поднимать свои насиженные зады людям и работать. Сейчас мы видим, темп спал, но мы достигли желаемого результата. Я вам скажу, я сейчас иду по улице ночной с сыном, вижу освещенный город и радуюсь. И видно, что все было недаром. Спасибо всем, кто был рядом, и слава Богу за все. И сегодня последний день агитации. Обращаюсь к вам. На днях у нас уже будут выборы 25 октября. Всех тех, кто поддерживает меня, кто видел, какие мы перемены в городе сделал, прошу прийти на выборы и поддержать меня, Александра Пинаева, номер 7 в списке кандидатов на головы Генической объединенной территориальной громады и нашу местную политическую партию «Левая оппозиция», номер 3 в списке кандидатов на депутаты в громаду. Вместе мы будем повышать благосостояние, благоустройство громады, так как мы делали это в Геническом. И вместе мы улучшим благосостояние и будущее всех наших детей. Мне часто задают вопрос, друзья, знакомые говорят: Саша, а зачем тебе надо это? Я уже назвал причину в тех выпусках, что мы это делаем для ближних, для своих детей, своих семей, для окружающих, перед совестью своей, перед ближними, перед Богом. Но закончить я хочу отрывком стиха Владимира Высоцкого, который уважаю, «Баллада о борьбе». Если мясо с ножа ты не ел ни куска, если руки сложа наблюдал свысока и в борьбу не ступил с подлецом, с палачом, значит, в жизни ты был ни при чем, ни при чем. До встречи, друзья.